Транзительная до боли повесть Анатолия Приставкина Ночевала тучка золотая буквально ошеломила трагедийно прозвучавшей нотой милосердного отношения к человеку. В 1981 году Анатолий Приставкин создает повесть Ночевала тучка золотая, которая дошла до читателя лишь в 1987 году. В этой повести рассказывается о жизни беспризорников военной поры. В начале 1944 года один из детских домов в Подмосковья, в котором нашли приют герои повести, переезжает на Кавказ. Подростки оказываются в местах, из которых незадолго до этого были выселены ингуши и чеченцы. Для детдомовцев начинается жизнь полная драматических событий. Повесть «Ночевала тучка золотая» издана в Москве издательством «Олимп» в 2002 году. Книга принесла автору широкую известность. оттуда и в горы везли, оттуда и этих черных вывозили. Много везли. Вывозили? Как вывозили, Демьян Иванович? Живых, надеюсь? Да всяких. Я так думаю, с ней покончено. на всегда. Вот ты видел, как наши солдаты, славные бойцы, едут чеченов убивать. Пусть страх людской в стране родной не сможет в людях проявиться. Да сгинет гнет, зло пропадет, репрессиям не повторится. Печальной памяти народа суровая хранится бы.